всем ясно. Твои потуги укротить ее напрасны. Платье красном, с улыбкой в 32 зуба, светлые волосы и очень страстные губы. Она пронзит твое сердце своим каблучком, и даже гений рядом с ней выглядит дурачком. Ты обречен, не знаешь, что почем. Она расправится на раз даже с богачом. Она не то чтобы стерва, просто любит потрепать нервы. И ты попался, признаться, не первый. Но мой совет тебе: верь ей. Отстегни кэш официанту, садисту, дорогим артистам и дорогому таксисту. Домой к жене без денег возвращаешься со страхом из неудовлетворения в области паха.